Вчера. Я попросила, чтобы мой непосредственный бывший комбат Игорь Сергеевич, Петрой, Сергей Петрович Мельничук пригласил меня сюда для того, чтобы... Я сейчас подписала контракт с Донбассом Украина за сумму, не Семеченко, а именно ЗСУ. и нам потребен беспилотник. Я приехала сюда, чтобы народные депутаты Украины помогли собрать гроши на беспилотник. Либо гроши, либо купить сам непосредственный беспилотник, который нам нужен. Игорь, э, Сергей Петрович мне э, я дуже, дуже дякую ему и Игорю Луценко за такую допомогу. Тобто, они помогли мне это сделать вдвоем. <рес> тобто, на их запрошение вы потрапили в Артур <рес> Да, <рес> да. <рес> и потом вы побачили Олега а <рес> Да, это было, да, сегодня. <рес> на территории Украины уже третий год. <рес> <Вы знаете>, <рес> Я понимаю, у меня, у меня маленький ребенок родился в Украине. Это тоже подстава, по какой я могу получить гражданство Украины. Я не могу его получить. Отец ребенка гражданин Украины. то, сегодняшняя суточка вас с Олегом Я просто хотела ему отомстить как бы, за его слова и за то, что он сделал в 2014 году. Он просто подставил меня и подставил мою семью. А ви до нього не намагалися там підійти поговорити? Просто? Я питалась говоріть, збігала встреч, не брала трубки телефонів. Ну я пыталась. Я пыталась на протяжении полтора года. А що це за речовина, якою ви його обливе? Через? Рачовина, якою це... ви його обливели? Томатний сок. Звичайний не, томатний сок. Що вам ляшко сказав? он сказал, что еще раз вернется что? до... Будет, до... Напишет вернет до президента Украины. Ну, посмотрим, как в этот раз да, сделаем. Любимый... Да, он сделает. Ну, так что... Так... Ну, может быть, он ответит за свои слова. Ну, будь мужчиной, будь честен в своих словах. Но не так, так ли? Вы ожидаете, вы мужчины, или я, я читаю результат. Você.